Мой сосед сходит с ума, когда я сплю. Просто он не понимает, что я не люблю просыпаться рано утром, да еще в субботу, сука, бесит с первой же минуты, сводит с ума. Так не хочется вставать, дай мне 5 минут. Честно, не хотел, но сны подождут. Никого не будешь мучить, гнида, тварь, козел вонючий. Напиши всем пока. Открывай глаза, спящая красавица, поцелуй меня, ведь тебе так нравится по утрам шуметь. Дрель какая классная, это ведь всего лишь твой сон. А ты сверли, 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 по утрам себе мозги.